Сьогодні я хотів би казати таке слово. Мікрофон тобі дати? Ні, погано чупинки. Але голосніше тоді говори. Я просто ну, вибачаюсь, буду російською, тому що свої мислі от якраз про мислі сьогоднішнє. слово буде. У вас є мислі на життя чоловіка. Нещодавно в Даосі э, це Швейцарія і таке місто там. Э, прошел форум, на котором собралось более 80 представителей из 80 стран. И там он как бы считался экономический форум, но там обсуждались почему-то не экономические, не политические вопросы, а больше было направлено все на внедрение... Значит, на вопрос такой. Внедрение искусственного интеллекта, интеллекта в жизнь человека. Вот, значит, вы, вы только представьте, да, Бог нас создал совершенными, дал нам разум, чтобы мы сами мыслили как-то, ну, то есть у нас Богом заложена программа, и зачем ее менять? Вот пришло кому-то в голову, да, это же люди, вот сидели и думали, что вот давайте, да, создадим искусственный интеллект и как-то вот э, начнем воздействовать на человека. Я не знаю, зачем это, но там вот это все обсуждалось. То есть э, Бог-творец, который нам в нас все заложил, э, их это уже не устраивает, и они решили это как-то изменить. Ну, я что хочу сказать. Олег, открыть, будь К Евреям 12 глава с 1 по 3 стих. Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запоминающий нас грех и с терпением будет проходить прилежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежавшей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление и воссел одесную а престола Божия. А, вот. Помыслите, вот, видите, здесь вот написано, помыслите, помыслите о претерпевшем. То есть человек должен да, сам мыслить, помышлять, рассуждать, а не какой-то интеллект за него это все должен делать. Помыслите о претерпевшем такое над собой поругание от грешников, чтобы вам не изнемы не изнемочь и не ослабеть душами вашими. Вот здесь, смотрите, вторая часть стиха интересная такая: чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими. То есть изнемочь, ослабеть мы все понимаем, да, вот как это происходит с нашим физическим телом, да, на работе там переработался, перетрудился, ну там что-то еще чем-то занимался, физическое утомление мы все прекрасно эти ощущения знают, да? Но как же вот расслабить душами, да, без ослабить расслабить душами вашими? Чтобы этого всего не происходило, вот ответ в, первом, в первой половине стиха. Помыслите о претерпевшем такое над собой поругание от грешников. вот тут я хочу сказать, что мне кажется, здесь ответ. Чтобы, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими, помыслите о претерпевшем такое над собой поругание от грешников. Олег, <связывая> а, открой, пожалуйста, Римлянам 8, с 5 8. стих. И здесь я вот сейчас хочу, как бы, в Писание, ну, не то, чтобы вам показать, а как бы напомнить, потому что многие из вас читали эти места, да, и для вас это будет не новость, но я хочу напомнить, что вот во, многих, во многих местах, везде говорится, помыслите, подумайте, поразмышляйте. Римлянам 8, а, ибо живущий, да, кстати, вот, Помышления человеческие, как мы все знаем, да, есть, бывают плотские и духовные. Ну, Я думаю, рассказать надо, да, все понимают, да, что, что такое плотские, что такое духовные. Помышления. Вот. Ибо живущие по плоти от плотского помышляют, а живущие по духу от духовного. Хорошо, да, когда мы вот это мыслим, да, и тут, то есть человек должен мыслить, должен помышлять, должен рассуждать, но э, если наши мысли находятся не под контролем Духа Святого, то это может нехорошо воздействовать на эти мысли, неправильное русло нас завести. Это может быть очень опасно. Притчи в двадцать 15.26. Мерзость пред Господом, помышление злых, слова же непорочных угодный, а слова же непорочных угодный Ему Верзость пред Господом Помышление злых Слова же непорочных Угодны им Помышление Матфея 9.4 Иисус же, видя помышление их, сказал, для чего вы мыслите худое в сердцах ваших. То есть везде видите, помышления, мысли наши, их нужно контролировать, как бы, ну, чтобы нас, я думаю, так, нужно молиться, просить Господа чтобы дал Духа Святого, чтобы Дух Святой контролировал наши мысли и направлял нас в нужное место. В общем, так вот. Я коротко сегодня, да.

Именно в четвертой Потому что конец закона Христос. Праведности всякого верующего. Моисей пишет о праведности закона. Исполнивший его человек, Жил будет им. А праведность от веры, Так говорит, не говори в сердце твоем. Кто взойдет на небо, то есть Христа свести. Не, Олег, что-то. А? Это с 4 по 5, да? Ой, я сказал Кримлянам. Прошу прощения. Коринфян. Коринфяна, 10, четвертый этап, да. Хорошо? А, второе Коринфян, да. Это жара еще и волнение Второй да. Коринфянам, 10-й, да, 4 Коринфянам. Оружие воинства нашего не плотские, но сильные Богом На разрушение тверды Ими не испровердаем замыслы и всякое превозношение, восстающее противопознание Божие, и пленяем всякое помышление, послушание Христу. Ну, в конце я хочу подытожить, вот, что искусственный интеллект человечеству не нужен. Человек должен сам да, размышлять, помышлять. Но опять же, все это должно быть по контролем Духа Святого. Чтобы это происходило, нужно... Пребывать в молитве, в прошении к Богу, чтобы Он все это давал, изливал на нас духа Своего Святого. И не нужны нам никакие искусственные интеллекты, которые за нас будут думать, за нас будут что-то решать. Вот, по сути, мое мнение такое, и чего желаю всем вам, храни вас Господь. Hum. <síntos>